Это строительная площадка будущего электросталиплавильного цеха. Открыть его планируют в следующем году. Сейчас монтажные работы выполнены наполовину. Последняя мартеновская печь была закрыта здесь в апреле нынешнего года, рассказывает заместитель генерального директора Донецк Стали Андрей Емченко. По его словам, устаревшее оборудование сейчас заменяют современным. Оно позволит производить в два раза больше стали. Новая технология будет более экономичной и экологически чистой. После пуска другой стали печи, Выбросы пыли снизятся удельные в 6,5 раз, выбросы оксида в 10 раз. Поэтому воздух в городе будет чистый и все выбросы завода они в пределах допустимых моря. Посмотреть на ход строительства цеха приехал президент Украины. Виктору Януковичу руководители предприятия рассказывают обо всех плюсах нового производства. Главу государства интересует и мнение обычных рабочих. Так. У вас есть полное понимание доверие того что делается или вот коллектив конечно конечно, есть, конечно полное да да вы понимаете что за этим будущее конечно как бы мы Мартен не любили 100 долларов убытков конечно. на Тони да, да да какое будущее это уже вчерашний день Генеральный директор Донецк Стали Александр Рыженков сообщает президенту, ни один человек из-за закрытия мартеновского производства уволен не был. Зарплаты не уменьшали. А когда откроется сталиплавильный цех, условия для рабочих обещают улучшить. Есть надежды, во-первых, что наши места сохранятся рабочие, а, а потом, что когда запустится уже эта печь, ждем повышения. Запустить новый цех обещают в марте следующего года. Президента уже пригласили на открытие. Глава государства со своей стороны обязался обеспечить металлургов рынками сбыта. Завдання, яке мы поставили еще в 2010 году, первое, как минимум, не втратить рынки сбыта, и второе, шукати новые рынки сбыта. А где они находятся? Они находятся там, где зростає экономика. Це азійські країни, це країни Тихоокеанського узбережжя і так далі. Тому ми працюємо над цим питанням, ми шукаємо партнерів, які б сьогодні споживали українську продукцію. После посещения металлургического завода Виктор Янукович отправился в село Никольское. Там он принял участие в панихиде по основателю свято-Успенского Никола-Васильевского монастыря Отцу Засими. Екатерина Минаева, Руслан Новиков. Панорама.